здоровечка. И вам не хворать. Слушайте, это ж ремонтная мастерская часов вот здесь. Ага. Слушайте, а вы вот это все ремонтируете вот это вот? Ну, что касается времени, ремонтируем все. О, так и мне ж к вам вот не надо ж. Гляньте сюда. Видите? Сделайте что-нибудь с этой сволочью. Он же на час раньше кукарекать стал. Так сделайте, чтобы он на час позже кукарекал так по зимнему времени. Это ж невозможно. Молчит сейчас, сволочь. А? Че, не можете? Не знаете, куда послать меня, да? Так я же знаю, вы же у меня не первый. На базар пойду.